Вообще обязательно должно быть, нори вот так вот так вот смешненько. Нори сразу запах, ммм, классно. Сейчас она насытится. И давайте пробовать. М -м. Чисто японский борщ. Такой азиатской нотки. Кисло-солененький больше кстати, до этого там сметану еще кинул нашу украинскую. Так что поеднуйте ингредиенты. Юля, на заднем фоне я вижу тебя. <laughs> поеднуйте смоки. Можно будет добавлять все, что угодно. Соевый соус, лимончик кинули, чесночка туда. И он меняет кардинальный вкус. Немая сала с нами сейчас. Ничего страшного. У нас есть нори. М -м, с грибами жареными. Это вообще бомба больше. Это уже конкурент Яму получается. В Украине нигде такого больше не делают. ну то я делаю. Саша малышок. Впервые... Впервые вы такое видите. Мясо здесь свининка. Свинина. Я уже тоже загадился, что свинья. М -м -м. Орехи. Так что, если ты любишь вкусную азиатскую еду, чтобы твоя морда от шляпки краснела, то ешь украино-японский борщ. Ну, а если ты хочешь по-простому, без... без, экспериментов, то замовляй. Якусь карбонару у нас есть, там, том ям, суши. Там без экспериментов, там все, там все классически. Есть картошечка по-селянски. Есть нагетсы. Я ролл. Это самая смачная доставка. Южи, пушости.